Это называется видео. Это мой кот. Это мой кот. Тут. Посмотри. Месси. Если что, это мальчик. Сейчас он покажет. Месси. Ну так нос опустил. Посмотри сюда. Какашка, блин, не ходит. Давай смотри. Смотрите, какой он большой такой. Смотрите, как он умеет. Привет. Вот. Котик. Не хочет он? Мэсь. Надо. Ой. Не хочет? Мэсь, ну что ты ищешь? Может, ты вкусняшку ищешь? На. Первый раз вижу, чтобы не ел. Мэсь. Вкус. Посмотрите, пожалуйста. Опа. Вот я вкусняшку. Вот она. Сейчас посмотрим. Катает. Каську, блин. Каська не хочет касаться. Ну ладно. Ладно, на этом видео закончится. Всем пока, до встречи.